Здравствуйте, друзья! Компания Берибаню. Продолжаем очередной ролик. В общем, Леха много чего поснимал. Как сделать и вот эту перекрытие, вот это вот пламя. Как задвижку установили мы. То есть я это все склею. Меня тут опять 2 дня не было. Приезжаю набегами. Чем могу, помогаю. Вот видео снимаю. Вот по задвижке видео будет от Лехи отдельно. Ну, Леха молодец. Все, в принципе, снимает. Чтобы вам показать. Так, сейчас отойду подальше. Вот уже, вот так вот печь моя на данный момент выглядит. Печка небольшая, очень аккуратная. Вот здесь буду сидеть, смотреть на огонь. Там поставлю телевизор. Буду на диванчике телек смотреть. Тут огонь будет гореть. Справа будет стоять дровница у меня такая вертикальная. Красивая, кованая. В общем, здесь что сделали, давайте смотреть. Сейчас залезу немного. Сегодня ребята не работают. Завтра еще привезем шамота. Вот посмотрите, сделали. Вот это алмаз, так называемый. Вот он выпячивает сюда немножко. Посмотрите. Обязательно сняли ролик, конечно, как это все сделалось. Здесь вот видите, прокладываем, значит, перфоленту. Вот такие вот дела. Хлебная камера уже вырисовывается. Сейчас залезу. Опа. Покажу тут промежуточный этап. Там установили задвижку. Здесь. Здесь. Вот. Здесь у нас, о, это хлебная камера. Вот там выход газов идет. Это для летнего хода задвижка. И, соответственно, второй выход вот здесь сделан. Вокруг все полностью обернуто, видите, калиновой ватой. Вот. Высота, конечно, получилась тут бешеная для горения. Вообще таз. Тут все зачищаем еще. И будем уже закладывать вот эту всю верхнюю часть полностью кирпичами. И будет делаться второй колпак. Вот, смотрите, что это схему. Вот пока оно выглядит вот так. Ставьте на паузу. Вот, выглядит вот так. Вот. Дальше, естественно, все снимем. Вот камера уже приехала ближе. Скоро уже вообще она сюда у меня наверх поместим, чтобы вообще вам все снять, все показать. Ну и остается немножко уже у нас. Фактически вот немного выйдет еще. Вот где-то вот так. Сейчас будем ставить дверки прочистные. Вот здесь вот. Уже прочистные дверки устанавливаются. И все. В общем, печь растет. Давайте, видео понравилось. Не забываем про лайки. Напишите хоть что-нибудь по этой печи. Нравится, не нравится. Любой комментарий. Нам плюсик от YouTube, вам в карму плюсик от нас. Давайте. Всем пока. Обязательно сейчас нарежу ролик. Все посмотрите. Этот сделаю первым. Давайте. Всего доброго. Продолжаем выкладывать печь. Красный кирпич уже порядком подняли. Сейчас вот занимаемся шамотным. Вот здесь получается уже сейчас следующий ряд пойдет, дно хлебной камеры будет. У нас кирпич получился выше. Камеру положи. Прижми так, чтобы вот где-то, ну, почти на сантиметр. Вот он здесь вот должен как бы, ну, ровно выходить. Сейчас получается мы вот этот ряд, который будем выкладывать, будем вдоль кирпичи все спиливать. Вот один спилили. Короче, все работы добавили, получается. Вот так он должен ровненько ложиться. То есть надо было нам немного тут вымерять под дверцу хлебной камеры, отпилить полоски красного кирпича и, то есть, приподнять ее, чтобы ровно шамотно выходило. Ну, вот на будущее, кто делать будет, чтобы не ошибались, как мы. Вокруг дверцы также прокладываем каолиновую вату. Внизу, по бокам, вверху тоже проложим. Вот, пока у нас на таком этапе.
Тут несколько дней, в общем, не делали. Кирпичи у нас закончились шамотные. Пока привезли их. Так, вот это у нас получается хлебная камера. Высота у нее получилась. Сейчас померяем. Так. Ну, сантиметров 20. Если вот отсюда брать. Здесь кирпич уже на сужение. Ряд прошли. Здесь у нас... нет, пока колодец так еще идет. Здесь тоже вот устанавливается плита. Также получается сухой шов на каолиновую вату ложится. Так, плиту выпилили, но в этот раз поровнее выпилили. И сейчас мы ее еще будем укорачивать. Сейчас покажем зачем. Так, плиту вот отпилили, лишнее спилили верхушку. Вот у нас плиты, кстати, коротковаты почему-то. Не знаю, зачем такие привезли. Так-то они, в принципе, вот до сюда должны идти. Что с той, что с этой стороны. Дальше вот, в принципе, у нас так будут кирпичи укладываться. Здесь будут спиливаться под 45 градусов. На нет будем уходить следующим рядом, потому что уже перекрываться будут полностью. Плиту сделали немного повыше, там 3-4 миллиметра, но оставили на шов здесь, потому что на раствор положим, кирпич приподнимется. Ой. В общем, как-то так. Закончили хлебную камеру. Вот так она выглядит сверху. Здесь пока у нас все устанавливается по шамоту. Лещатки привозили 40 штук. 5 она у нас закончилась. То, что по документам, в общем, ничего не хватает порядком. Вот этот шамотный, как он там, ШБ9 вроде. Так мы уже скоро его довезли. 50 кирпичей, лещатки 40. Получается, еще надо порядком покупать. Так хлебная камера получилась изнутри. Ну, конечно, почистим все. Сейчас вот над дверцей будем узор собирать. Как внизу делали, наподобие, тут тоже получится. Так рубин большой будет. Начали собирать узор над дверцей. Получается, начинаем вот с этого кирпича. Угол спиливаем, потом верхний, продолжение, потом вот этот кирпич ставим, запиливаем низ под углом и вверх. Ну вот, в принципе. Отсюда вот размеры тоже берем. Тут у нас рулеточка есть все.
И вот по этим чертежам делаем. Здесь вот угол получается вот этот верхний и нижний. У нас получился 15 градусов. Внизу вот 22 было, спиливали. Здесь 15. Продолжаем дальше. В принципе, ну, принцип тот же. Ложим кирпич. Потом здесь. Здесь еще один станет. И с этой стороны также. Здесь кирпич положим. Здесь два. Вот здесь тоже не забывайте промазывать герметиком. Здесь надрезы вот эти. Здесь тоже каолиновая вата сверху. 2 слоя ложим. Закончили фактически узор над дверцей. Ну, осталось рубин поставить. Угловые кирпичи вот слева, справа поставим. Нитку натянем и высоту рубина узнаем, сделаем. Ну тут вот эти средние кирпичи надо, чтобы вот, левый и правый сошлись над дверцей. Вот. И все, можно устанавливать рубин. Здесь у нас уже пойдет задвижка. Не помню какой ряд. Сейчас мы будем устанавливать. Тоже покажем как. Вот у нас такая задвижка интересная. Такие-то мы еще не ставили. О, ручка-то какая у нее длинная. Сантиметров 40, наверное. Надо, наверное, укорачивать придется. В общем, мы же делаем печь-то. Ну, тут ролики смотрим, для чего, да по чертежам. И вот говорят, что задвижка, ну, как бы тоже тут температура будет высокая, будет она расширяться влево, вправо, там, в общем, это все пойдет. Тоже ее нужно устанавливать на каолиновую вату. И чтобы она держалась, когда открываешь, вперед-назад не ходила. Ну, это лично мы так думаем. В общем, выпилили вот так. Прорезь сделали. Здесь вот углубились. Вот у задвижки вот такая штука тут есть. Вот этот кантик и вот эта выпуклость. Ну и вот, в общем, у нас так получается. Вот. Все, плотно она сидит. Ни туда, ни сюда не ходит. Ни вперед, ни назад. Эти кирпичи сейчас мы установим. И внизу, вверху, ну полностью, в общем, пройдем каолиновой ватой. И сверху вторыми прижмем. Здесь вот вверху то же самое. Также выпилим. Ну, этот как бы посвободнее только сделаем тоже. И тоже, получается, ватой проложим. Ну, в общем, сейчас установим, покажем, как у нас получилось. В общем, вот получился такой проем под задвижку. Ну-ка, положи. А, стой. Вот этот проемчик как раз вот показывали. Вот, выпилили, чтобы она держалась. Все, вот все плотненько лежит. Сейчас здесь вату
по кругу проложим и, в общем, устанавливаем ее. Проложили каолиновую вату, сделали мы пошире, ну, вату положили тут, потому что вот, ну, прям он насквозь просвечивается. Вот эта дверца по бокам и сзади. Вот. И мы вот так вот ее вернем. Тут лишнее вот этого берем, сколь мешается. Вот сверху еще вот здесь ваты добавим. И кирпичи выпилим под дверцу. И этот зажмем. И получится у нее зазор, то что она когда расширяться будет. В общем, кирпич ничего на этот никуда не поведет, дверца. Вот так. И туда вот мы ее отпустили, она ни туда, ни сюда не ходит. Все надежно.